Урок 5. Да, какая тема у нас идет? Человек, кого будет употреблять Бог. Или человек, которого употребляет Бог. Бог не всех употребляет. Не потому, что он лицеприятен, но потому, что не все подводят себя к его употреблению. Не все подготавливают себя достаточно к его употреблению. Не все относятся к этому серьезно. Не все показывают и доказывают Бога, что они хотят быть употребляемы и использованы им. Но, братья и сестры, есть всегда избранных. Иисус сказал, все возможно. Иисус говорит, по неуступчивости ее, я вам скажу, даст я ей. Тем наипаче, тем более те, которые взывают к нему день и ночь, я скорее отвечу им. Но найду ли я веру на земле, когда придет Сын Человеческий? Найдет ли Сын Человеческий веру на земле, когда придет Сын Человеческий? Мало людей могут платить цену за то, чтобы быть употребляемыми Богом. Мало людей могут платить цену, чтобы познать Бога. Мало людей могут платить цену за то, чтобы идти в глубины Божьей. Чтобы перестать быть только поверхностным в вещах Бога. Чтобы углубляться и пускать корни. Чтобы знать больше и глубже, чем обыкновенного человека знает. Чтобы делать и приложить больше усилий, чем большинство прилагают. Мало. Но в каждом поколении, в каждое время, каждой эпохе и каждой эре, Бог имеет свои остатки. Найдет ли Бог веру на земле? Найдет ли Сын Человеческий веру на земле? Это зависит от тех людей, которые не жалеют себя, которые не оставляют что-то за собой. Но люди, которые приходят к Богу в завете и говорят, если я умру, я умру. Если я буду жить, но я готов идти весь путь, чтобы просто найти его, и облечься его силой, и проявлять, и демонстрировать его мощь, мое время, мое поколение. Что я сделаю все, я дам все то, что необходимо дать, чтобы познать его и силу его воскресения. Не все могут это делать. Но я вам скажу, у Бога, всегда есть люди, которые примут решение. И Бог будет употреблять таких людей. И это не зависит от их образования. Это не зависит от их происхождения. Это не зависит от их поля. Женщина или мужчина. Но Бог ищет людей, которые будут подобны духом Иакова. Люди, которые скажут, Господи, я тебя не отпущу, пока ты меня не благословишь. Я тебя не отпущу, пока ты не изменишь мою судьбу. Я тебя не отпущу, пока ты не изменишь мое предназначение. Я больше не хочу быть обманщиком, я не хочу быть интересом, я хочу иметь лучший шанс, я хочу иметь лучший участь, я хочу иметь лучшее призвание, лучшее предназначение. Я тебя не опущу, Господь. Я недоволен тем, что я имею. Я хочу иметь больше. Я хочу идти глубже. Я хочу идти дальше, чем среднего. И таких людей всегда переживаю силу Божию. Такие люди, всегда видят глубже, чем другие. Такие люди всегда переживают то, что другие не переживают. Такие люди, таким людям Бог всемогущий готов и будет доверять таким людям своей мощью, будет доверять им своим откровением, будет доверять им своим дары, он будет доверять им, аллилуйя, своей благодатью, чтобы совершить то дело,
который необходимо совершить. О, чтобы царство его могло прогрессироваться, распространяться, и который будет способствовать пришествию его сына, и который предшествует и установлению его царства здесь на земле. Итак, мы учим на этой теме, кого же Бог употребляет, какой человек и какого рода человека может быть употребляемым Богом. Какой человек может быть употребляемым Богом? Мы считали с вами 5 предыдущих шаги. Что это человек должен, во-первых, быть человек, который полностью полностью тотально, абсолютно предан одному призванию, одной цели на его жизнь. Он знает, что он призван спасать людей, он знает, что он призван быть служителем, и он за это готов считать все остальное за ссор, чтобы достичь этой целью. Он почитает за все, и ему ничего не дорого, ему ничего не слишком тяжело делать, чтобы достичь эту цель. Ему не дорого какую любую цену платить, чтобы достичь эту цель. Это человек, который предан одной цели, одному призванию. Человек, который живет ради одного, чтобы угодить призвавшего его. Потому что написано, никакой начальник, никакой воин не может угодить военачальника, если он будет связать себя делами житейскими. Это человек, который знает, что он на службе, и который знает, что он посвящен только одному делу, и он готов в любой ценой выполнить с утра до вечера этой цели. Он работает к этой цели, он трудится к этой цели, он все то, что он делает, подводит к тому, чтобы совершить к тому, чему Бог его призывает. Какое второе качество человека, кого Бог должен употребить? Кто скажет? Если вы будете даже самым посвященным человеком, если вы будете самым большими молитвенником и самым ревностным человеком, грех может портить всю вашу ревность. Грех может портить все ваше дело, если вы не будете осторожны. Это то есть, вы должны с самого начала принять твердое решение не портить свое свидетельство грехом. Чтобы это не было, Господь, я не своей силой, не своей мощью, я не могу, но я прошу Тебя, удержи меня от греха, я принимаю свое твердое решение не жить во грехе. Если я упаду, я стану. Если у меня что-то со мной случится, я поднимусь. Но я не буду жить во грехе. Ты должен быть полностью, абсолютно предан святому образу жизни. Ты должен принять твердое решение жить святую жизнь. Потому что ты не хочешь спасать других людей и самому потом попасть в ад. Это Павел так сказал, что я не хочу трудиться, спасать других и самому быть недостойным наследства Царства Божия. Повыше проклятие не бывает. Поэтому ты не хочешь быть в конце своего призвания и на Царство Божие перед Иисусом слышать, что ты исцелял людей, да, ты пророчествовал, да, ты возлагал руки, да, спасал каких-то людей, да, но я тебя не знаю, делающий незаконие. Поэтому давайте будем принять решение, что беззаконие и незаконие будут далеки от нас, чтобы не принести позор Иисусу Христу. Когда Бог меня призвал, я осознал свои слабости. Я видел, что я очень слабый человек. И я пришел к Богу, я говорю: Господь, однажды я чувствую себя сильным, второй день я чувствую себя слабым. Я не знаю, что поделать со мной. Проклятая плоть, которую я нешу. Что мне делать, чтобы угодить тебе? Это не только я в этой ситуации попал. Даже Павел туда попал. 7 глава к Римлянам. Он говорил, как он говорил? Бедный я человек. Что я хочу делать? Я не могу всегда это делать. Что не хочу делать? Вижу, что я это делаю. Бедный я человек. Но слава Богу за Христа Иисуса, который всегда понимает. И я пришел к Богу то же самое. Я сказал: Боже мой, я знаю, я брошу все. Я отойду, я прекращу, я не хочу тебя позорить. Я хочу сильно быть, но иногда я бываю слабым. Но Бог мне говорил, я сказал ему: Господь, ты знаешь, давай договоримся. Если я принесу тебе позор на служение,
И давай договоримся, сними меня лучше раньше, чтобы я вообще не начал, чем начать, а потом проиграть. Чтобы я не принес тебе позору. Но это, видите, Бог видит твою слабость. Он все равно тебя выбрал. Поэтому не думай из-за слабости отступать от твоего призвания. Единственное, прими решение жить святую жизнь. Если Бог видит твое сердце, Он способствует тебе. Если Бог видит твое желание и твое сердце, твое решение, Он дает тебе силу и укрепление, удовлетворит и в твое желание. Но если ты не будешь принимать решение твердое, чтобы жить по-божьему, Бог не может тебе помочь много. Ты должен сначала доказать Богу твоим сердцем, твоим желанием, твоим стремлением, что ты хочешь жить святой образ жизни. Тогда ты видишь, что с ним это легко. Но в своей собственной плоти и в своей собственной стороне это тяжело. Ты будешь падать сегодня и быть во славе завтра, вчера, и сегодня падать. Послезавтра во славе, сегодня на земле. Это не такую жизнь Бог призывает нас. Бог хочет, чтобы у нас была хорошая температура духовная. И чтобы мы посвятили себя святому образу жизни. Ты говоришь, что иногда я срываюсь, или как срываюсь. Он говорит, если ты иногда это делаешь, тогда я могу тебя простить. Но если ты живешь там постоянно, тогда, дорогой, извини. Короче, если человек должен быть использован Богом, он должен принять твердое решение угодить Богу и жить для Него. А есть один пастор, который я уважал очень сильно, пример для меня в служении, пример для меня в святости, я думал, потому что он проповедовал об этом. Оказывается, что слова иногда расходятся от дел. Короче, потом обнаружилось, что человек, который имеет большое служение, больше в 40 странах, и писал книги и так далее. Все люди почти во все континенты его знают. Обнаружилось, что у него постоянная девушка есть в церкви, своей собственной церкви, живет с ней уже больше 3 лет. Когда он едет в Европу у него свои девушки или девушка есть. Когда едет в Америку, есть своя девушка там. Когда в Африку, есть своя девушка там. Если ты будешь такой образ жизни вести, ты еще не посвящен святому образу жизни. Это не дело случайности. Если даже случайно произошло один раз в Африке, случайно другой раз в Азии, 3-й раз случайно в Австралии, по одному разу это ничего. Но если уже по адресу, ты уже знаешь, и там, я не верю, что это случайно. 3 года продолжается. Поэтому, когда Бог обличает таких людей, Бог не виноват. Это потому, что человек с самого раннего начала его служения может быть посвятил себе святости, он бросил это. Но твое решение жить святую жизнь должен быть насколько твердо, что даже если ты падаешь, это решение насколько твердо, что ты готов встать и убежать от этого греха. Слава Богу, что кто-то мне проповедовал, когда я был молодым верующим. Что то, что Иисус имеет в виду, что если глаза твои тебя будут мешать попасть сразу от кали, если бы мне не проповедовали, что Иисус имеет в виду не физически, я бы уже вылечился от несколько глаз. Потому что я насколько хотел жить свято, что я был готов выколить эти глаза. Лучше, чтобы я был инвалидом, чтобы попасть туда. Серьезно. Я был готов лишиться от ноги. Я был готов делать все, только чтобы не грешить. Такое решение тебя необходимо. И это тебе поможет. Если ты будешь идти далеко с Богом, у тебя будет искушение. Тем больше, тем выше ты поднимаешься в Бога, тем больше возможности грешать. Вы думаете, что у вас искушение? Когда вы станете на моем месте, вы поймете, что такое искушение. Амен. То
но очень легко становится преодолевать такие искушения. Когда ты уже посвятил себе жить святой образ жизни. Вы не поняли? Аллилуйя. Слава Богу, не слышал ответ, но ничего. Короче, если ты будешь посвящен, просто посвящен этому образу жизни, просто решение, от твоего решения много зависит. Потому что ты увидишь, обнаружишь, что я не хочу, как Павел, потому что написано в Библии, что иногда бывают некоторые вещи, которые ты не захочешь, ты все равно будешь делать. Ты обнаружишь, я уже делаю, но что мне поделаешь? Прекратить и идти дальше. Твое решение должно быть настолько сильно, достаточно сильно сорвать или оторваться от греха и идти дальше. Но если твое решение недостаточно сильно, ты говоришь, я уже упал 3 раз, что поделаешь, надо сидеть. Тогда ты можешь сидеть там до ада. Продолжать, будешь практиковать это грех, это уже все. Но не об этом. 3-й шаг, это что? Человек, кого Бог будет употреблять, должен быть человек, который знает силу молитвы, который действительно знает, как черпать силу и благодать молитвы. Человек, который знает, как эффективно молиться, как, молиться усиленно, как одерживать победу молитвы. То есть, это должен быть человеком молитвы. Все духовные начинаются в молитве. Не бывает успеха без молитвы в духовном мире. И в Царстве Божьем, в этом Царстве, где мы находимся, мы не можем ничего делать от себя, своей силы. Поэтому мы не можем быть зависимы от себя. Мы должны быть только зависимы от Него. Для этого надо иметь коммуникацию с Ним. Тем больше, тем лучше. Тем постояннее, тем лучше. И это залог твоего успеха в служении. Молитвенная жизнь. Даже Иисус не шутил с этим. Ты можешь быть святой, как Бог. Но если ты не будешь жить святой, ты не будешь молиться, ты будешь как Будда. Буддисты и индуисты, они насколько святые, если по-физически смотреть, что они даже иногда теряют уже жизнь, что там, потому что они уходят даже от своего тела, чтобы не думать только ради жизни, ради того, чтобы не грешить, и все равно попадают в ад. Потому что они не имели контакта с самим Богом. Но наша молитвенная жизнь, это то, что поддерживает наши отношения с Богом. Мы ходим с Ним, общаемся с Ним, слушаем от Него. Потому что молитва, это не улица с одностороннее служение, движение. Мы говорим Ему, но самое главное, мы получаем утешение, когда Он говорит нам. Аллилуйя. Следующее. Что? Человек, который Бог будет использовать, должен быть переполнен, погружен в Слове Божьем. Если Бог будет употреблять тебя, Он не может использовать тебя больше твоего знания или твоего внедрения в Слове. Ты не пойдешь дальше, чем твоего познания Слова. Дальше не пойдешь. Дальше не пойдешь. Поэтому Бог хочет, чтобы ты был погружен в Слове Божьем. Именно погружен. Если Бог хочет тебе говорить, Он будет говорить тебе через Слово. Если Он даже тебе что-то скажешь, скорее всего, это будет иметь какое-то отношение к Слову. Если ты не будешь знать Слово, ты не будешь знать Его волю. Ты не можешь даже проповедовать нормально. Ты будешь слабый человек. Ты не можешь говорить за Бога без Божьего Слова. Если ты будешь служителем, ты должен говорить за Бога. А и как ты можешь говорить за Бога, если ты слаб в Его Слове? Ты даже не знаешь Его Слова. Что ты тогда будешь говорить? Получается, будешь говорить твои Его слова, не Его. Аминь. Но сегодня, мы тоже говорим об одном очень важном пункте. И это человек, который Бог будет употреблять, должен быть человек, который помазан силой Духа Святого.
Человек, который помазан силой Духа Святого. Можно быть буквоедой. Это не тяжело быть. Их много в университетах и вузах. Но буквоеды не могут делать ничего существенного в духовном мире. И чтобы делать что-то существенное в духовном мире, братья и сестры, нужно помазание. Помазание, мы уже говорили о молитве и о слове, помазание приходит через общение с Богом. Через слово, через молитвы. Но я хочу просто выделить это одно, это тема специальная, говорит, что помазание, тебе необходимо относиться серьезно к помазанию. Необходимо относиться серьезно к помазанию. Не выходи на сцену, если ты не уверен, что помазание Духа Святого на тебе. Если ты очень спеть, ходи и пой помазание Духа Святого. Кто-то мне говорил вчера, что я не знаю, что происходит с нашей ведущей, Валентина, в группе прославления. Я говорю, что с ней происходит? Он говорит, что она растет не по дням, а по часам. Какие-то невероятные помазания на нее бывают в последние дни. Я говорю, что это такое, это плохо? Я говорю, что нет, просто невероятно, еще не видел никогда. Такой скоростью. Помазание приходит через много чего, но ты должен искать это. Ты должен желать это. Ты должен жаждать это. Ты должен думать об этом. Ты должен серьезно относиться к Богу. И тогда Бог может тебя помазать. Братья и сестры, даже когда ты будешь шутить, люди увидят помазание там. Даже если ты будешь смеяться, люди будут чувствовать помазание. Слушай, oh God, быть исполненным Духом Святым, силой Духа Святого, двигаться в силе Духа Святого, быть водимым Духом Святым, это важнейшее условие, чтобы быть употребляемым Богом. Дух Святой – это тот, кто будет открывать тебе волю Божию. Дух Святой – это тот, кто будет открывать тебе силу Божию и исполнять то, что Бог желает здесь на земле. И даже Бог, даже Иисус, Он говорил, Он выбрал учеников себе так, Он не просто выбрал себе учеников, Он назначал их, учил их 3 года, они знали слово, они знали много чего. Но Он говорил им, я ухожу, но я вам советую, не отойдите от Иерусалима, пока вы не примете силу свыше. Слушай. Он, самое большое повеление, которое Он дал ученикам, это идите по всему миру и проповедуйте Евангелие. И несмотря на серьезность этого поручения, Он пришел обратно, чтобы сказать им, что не спешите. Сидите на месте. Now, не спешите, пока вы не получите, пока ты не будешь уверен, что ты облечешь силой свыше. Бакия, высоко, рабашия. Не двигайся. Пока ты не будешь знать, что ты облечешь силой свыше. Now, есть многие люди, которые чувствуют, что Бог призывает их. Now, то, что ты призван Богом на служение, это хорошо, но это недостаточно, чтобы начинать служение. Слушай, эти ученики, они были призваны, были обученными. И после всего этого Иисус пришел к ним и говорит, сидите. Now, не двигайтесь, не пытайтесь даже, что-нибудь делать, пока вы не будете уверены, что зашла сила свыше на вас. Когда вы это примете, тогда вы свободны, будьте здоровы. Это серьезно. Иисус тоже не шутит с помазанием Духа Святого. Когда Он собирается делать что-то серьезное в Его служении, Он уходит от людей, чтобы быть Богом, накачаться, напитаться помазанием Духа Святого, а потом приходит и делает чудеса. И чудеса для него были как естественные, просто естественные. Потому что он был в общении с Духом Святым. Он был исполнен и был водимым Духом Святым.
Когда он служит людям, и видишь, что он знает, где его температура, он чувствует его духовная температура. Когда он чувствует, что он уже много служит людям, если вы читаете Евангелие, замечайте такие вещи. Когда он чувствует, что он слишком много служит людям, написано, говорит нам, что он отправил народа, или он оторвался от народа и идет, чтобы опять переполнить себя. Тебе необходимо такой режим постоянного переполнения твоего духовного танка, духовного резервуара, или как вы это говорите. Ты должен найти способ, как чтобы переполнить, заполнить твой резервуар постоянно, вновь и вновь. Постоянно, стабильный способ. Стабильный способ. И, вы знаете, когда я был молодым служителем, я проповедовал, раз иногда. То есть я не был пастором, я ездил по церквям и проповедовал раз в неделю. Я знал, что мне надо ехать проповедовать в пятницу. Я начинал поститься со вторника. Держу пост на 3 дня до пятницы. А потом я выхожу на проповедь, я выдаю им все помазание, все так. Они говорят, он такой помазанный проповедник. А потом тут же в субботу, на следующий день, я уже такой, как после проповеди опять упал. А потом обыкновенный режим. Через месяц я считаю, что надо пойти помолиться, опять беру пост. И молюсь, о Боже, надо проповедовать, о Боже, Господь, иди, делай сюда. То есть я зарабатываю, то есть иногда. А на следующий день после проповеди опять человек как человек. Да. Но твоя жизнь не должна быть такая. Ты должен ходить постоянно по помазанию Духа Святого. Жизнь служителя должна быть постоянно наполнен. Я не знал, как это делать. Но когда я стал служителем, особенно когда я стал пастором, я обнаружил, что я каждый день должен за кого-то молиться. Я каждый день должен проповедовать где-то. Боже мой. Когда тогда поститься-то? Получается, что вообще не кушать. Все. На одном посте тогда не придачиваться. Потому что это каждый день, за каждую проповедь я должен поститься 3 дня. Ну, когда выйти с поста. Ну, не успеешь выйти с поста. Таким образом я умру. Но я не хочу умереть. Я хотел дольше жить, чтобы дольше служить. Я начал молиться. Как мне пребывать в этом помазании постоянно? Ты должен выработать способ. Это как Иисус. Он служил людям все время. Но время от времени он уходил от людей, чтобы переполнить свой резервуар. Иногда он пробивал всю ночь молитвы с Богом, потому что он понимает, что он завистлив от помазания. Иногда он уходил рано с утра, прежде чем начать свой день, чтобы просто пробивать молитвы, наполнить себя, прежде чем служить людям. Он был поэтому регулярно, он не расслаблялся. Он постоянно находился в помазании. Он постоянно находился в силе Духа Святого. И он не был в дефиците. Он не был в дефиците. Он имел конкретные режимы. Если он постится каждую неделю, он знает, какой день он постится. Если несколько дней в месяц, он знает сколько. Если нужно уходить вообще, он уходил вообще. И у тебя должен быть режим такой. Именно режим. Постоянно и стабильно. Проблема с людьми, которые служат Богу. Почему они говорят, почему пастора или у того такое помазание, а у этого такое мало? Не потому что они не постятся. Допустим, кто-то взялся и постился 20 дней. Один год, а потом за последующие 5 лет он даже не знает, что это такое. Кто-то взял 40 дней пост, и потом кушает, как хочет потом. То есть нету последовательности в его. Может быть, даже 5 минут ты будешь молиться. Но давай будет последовательность, давай будет постоянство. Давай это будет конкретно каждый день, допустим. Или каждое время, допустим. Ты стабильно, ты двигаешься с Богом.
Ты постоянно имеешь уровень. Я благодарю Бога, что Бог мне дал способ и дисциплину. Самое главное, это дисциплинировать себя. Я не могу себе позволить выходить на сцену без присутствия Божьего. Я не могу себе позволить. Вы знаете, вы видите это выражение. Я не могу себе позволить. Позволить себе не могу. Иногда будут такие случаи, когда ты не можешь молиться по 3 часа, по 2 часа перед проповедью. Но я это уже не делаю как таково. Раньше я это делал. Перед проповедью я молился 6 часов. Каждый проповедь, когда наша церковь только что началась, до того, как церковь началась, я молился до проповеди минимум 6 часов. Но сейчас у меня нет возможности это делать. Но я имею теперь стабильный режим на каждый день. Что неважно, молюсь или я не молюсь, прежде чем прийти сюда. Я всегда так. Не просто надо выйти или начинать говорить. Потому что я уже сделал свои домашние задания раньше, регулярно, не зависит, когда я буду теперь служить. Вы поняли? И поэтому кажется, что я включаю Духа Святого, когда я хочу. Кажется, что Бог просто мне говорит, что Он хочет в любое время. Это просто так кажется. Если Он не скажет, я не могу ничего сказать. Но потому что я так себе уже поставил на таком уровне. Есть уровень, который я стараюсь не пускать. Ниже, который... Когда я чувствую себя, свою духовную температуру. Допустим, вчера, позавчера я почувствовал, что все, надо... Это самое. Надо уходить, как удраться, как Иисус. Я чувствую, что что-то там уже. Допустим, ты уже лишний сейчас спишь, или ты уже, когда, вы знаете, некоторые люди молятся, и они так, как это, дремят, или как мы говорим. Да, дремят. Первый день дремил, не получился молиться. Второй день дремил, третий день дремил. Значит, тебе надо бросить все. Тебе надо, как Иисус, просто удраться от народа. Просто уединиться, и все. Тебя привести в порядок с Богом. Понять температуру надо, получается. Получается, что надо понять себя. Уровень ревности упала, уровень огня упала, уровень помазания упала. Надо что-то делать. То есть, у тебя должен быть такой режим постоянно. Ты не можешь себе позволить ходить без помазания. Если ты хочешь петь, музыкант, или ты аппаратуру подключаешь, или любое служение твое, это должно быть помазание Духа Святого. Люди ходят, я не понимаю, даже ты сам не можешь это не замечать. Но люди это будут замечать. Допустим, есть люди, которые ходят по моим делам, по делам моей визы и так далее. И они встречаются с людьми, разные высокопоставленные люди. И они говорят, вам нужно только с ним встретиться один раз. Встретитесь с ним, поговорите с ним. И очень часто, когда я прихожу на встречу с некоторыми людьми, они говорят, что как какой-то свет возле него. А никто ничего не видит. Я, в принципе, думаю, что каждый день я живу, какой свет, какой-то бред, да? А они говорят, что-то, когда он говорит, что-то другое. Мы уже, допустим, привыкли к этому. А некоторые еще замечают это. А я думаю, что... Я даже... Допустим, я проповедую в церкви, о, так хорошо, по-моему. А я думаю, что там? Нормально, я делаю свою работу. Живу нормально, что-то. Но важно, чтобы ты просто знал, как жить под кровью всемогущего. Тогда ты можешь всегда иметь его имидж с собой постоянно. Тогда ты можешь быть уверен, что он будет подтверждать твои слова. Вы знаете, когда ты будешь серьезный с помазанием Духа Святого, ты скажешь одно слово, и Бог не шутит со твоим словом. Человек может иметь серьезные отношения с Богом так близко, что твое слово для Бога становится как закон. И когда ты говоришь, Бог видит, что мне надо это делать. Надо подтвердить его слово. Вы помните, Самуил,
Бог говорит, что ни одно из его слов не упало на землю не исполнено. Всякое слово, когда он насколько пользовался авторитетом в духовном мире с Богом, что Бог подтверждал все его пророчества. То ни одно слово его не упало на землю. Насколько было уровень его общения с Богом. Высокое уровень общения с Богом. Высокое уровень. Это не значит, что столько молиться с утра до вечера, а потом даже в офис не можешь идти, на работу не можешь идти. Это фанатизм. Просто тебе надо верить о себе, место и возможности, чтобы иметь стабильное отношение с Богом и особенно с Духом Святым. Помазание Духа Святого идет от Духа Святого. Бог дает, но через Духа Святого. Поэтому очень важно, чтобы наши отношения с Духом Святым были серьезные, углубленные и персональные. Помазание идет от Него. Он помазывает. Он дает. Он подтверждает Слово. Поэтому очень важно, чтобы каждый из нас находил личные отношения с Духом Святым. Молитве, знаешь, Он с тобой. В твоем ожидании каждый день общайся с Ним. И полагайся на Него. Самое главное, все время. 1 Коринфянам 2. Первое послание Коринфянам 2, 1, 5. И когда я приходил к вам, братья, приходил возвещать вам свидетельство Божие, не в превосходстве слова или мудрости. Заметили? Что он не пришел свидетельствовать об Иисусе или возвещать Евангелие в превосходстве слова или мудрости. Есть некоторые проповедники и вообще целые деноминации, которые, к сожалению, больше обучают и учат людей о том, как более красивые слова говорить, больше владеть слова аудитории или какие-то мудрости человеческие знания дают. Слушай, если мы с вами хотим быть служителями Нового Завета, наша ставка должна быть на другое. Это не говорит о том, что ты не должен знать Слово Божие. Ты знаешь Слово Божие, ты изучаешь, ты готовишься к проповеди. Но это не твоя ставка. Какую бы сильную проповедь Бог бы мне не дал, какая бы научная или как я не был, я не должен полагаться на мудрость мою, или на знание мое, или на слово, которое я владею. И Павел так не проповедовал. Когда я приходил к вам, братья, приходил возвещать вам свидетельство Божие, не превосходство слова или мудрости. История говорит нам, что Павел, он был незначительного роста, маленького роста, худой и невысокий. То есть он не был гигантом, он не был крутой, он не был сильным, как культурист, как я. Он был какой-то маленький, незначительный человек. То есть видом, он даже сам говорит, что видом, я не могу впечатлять вас видом. То есть мое присутствие не может вам, но его дух, его слово, принесло разницу. И даже некоторые говорят, что он не был красноречивый, как спикер, как Петр, допустим, как он может быть даже как заикал, может быть. Но почему он пользовался такой силой? Посмотрите. Поэтому он и говорит, я не пришел превосходстве слова, потому что у меня нет превосходства слова или мудрости. Но, ибо я рассудил быть у вас, не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого. И был я у вас немощи, и в страхе, и в великом трепете. И слово мое, и проповедь моя, не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении Духа и силы. Сокружите эти два слова. Явление чего? Духа и силы. Есть два сочетания. Это точно называется помазание Духа Святого. Ты должен искать отношения и общение с Духом Святым так,
чтобы твои слова были подтверждены Духом Божьим и силой Духа Святого. Чтобы Дух Святой олицетворил то, что ты говоришь в сердцах людей. Чтобы люди не слышали твои слова равнодушно. Не, есть проповедники, которые вроде бы он проповедует. Там стоит на сцене за кафедрой. Вроде бы проповедует. Но ты слышишь, вроде бы все правильно говорит. Но Дух Святой не двигает это слово внутри тебя. А есть другой человек, который говорит те же самые слова вроде бы, да? Но это слово ты не можешь быть равнодушным. Ты это слово происходишь, двигаешь. Дух работает над этим словом. Это слово не просто слово, которое ведано так. Она переварено в духе. Это слово не пришло голым. Это слово пришло силой духа, сопровождение духа. И когда это слово входит в тебя, ты хочешь слышать его. Что-то реакции какие-то идут в твоем духе. Что-то там происходит. Что-то там, ты не можешь быть равнодушным. Что там происходит? Хочешь слышать больше, хочешь делать, тебе интересно. Ты знаешь, что ты не просто слышишь простые слова. Но в явлении Духа это то, что Дух делает. А сила это когда уже Дух Святой подтверждает силой этого слова, которое человек это говорит. Если он скажет, да будет так, или что-то так, допустим, говорит, что у кого-то болит это самое, Дух показывает, и сила Божия делает так, чтобы этого не было больше. После служения вчера подошел ко мне муж и жена. Вы знаете, кто был на служении вчера? Было такое слово, что у мужчины, у него что-то там, я не могу это произнести. Оказывается, что это проблема большая. Они были в Москве, он пил, и потому что он не мог кушать. И прежде чем мог кушать, он должен сухой водку пить. В течение несколько месяцев. Он сначала пил водку, а потом у него аппетит появляется. И потом кушал. В течение несколько, а потом курил. Единственное то, что он делал. Несколько месяцев. И однажды он начал кашлять. Однажды он кашлял. И когда он кашлял так, у него появился третий. Это, у человека, у мужчины должно быть два. Это яичник. Да, у него третий появился. Представляете? Опухоль такой рядом. Вот где-то здесь. И люди говорят, что это грыжи, что уже все, такой грыжи. Он не знал, что операцию прилагает. Но он уже это не просто грыжи. Оказывается. И он же кашлял все равно постоянно. Он не мог даже открыть рот и говорить нормально. Он не мог ходить. Он вот так ходил. Он неделю вот так жил, он уже умирал. Он говорит, Бог, только собери меня, я умру. Ну, все. Потому что самое главное, даже не то, что он не мог ходить нормально. Но потому он не мог стоять. На служении он сидел все время вчера. Но самое страшное для него в том, что он же кашлял. Потому что он пил, а он не мог кашлять нормально больше. Это самое больное для него. Потому что сейчас, чтобы кашлять, это давление, он должен сначала вот так, он говорит, он так мне показал. Он будет свидетельствовать в воскресенье. Он вот так должен сначала согнуть. Тебе очень закашлять, а ты не можешь кашлять, пока ты не... Это такие мучительные боли, вы не представляете себе. Его жена говорит, что мне так было плохо и стыдно, потому что прямо на улице. Ему очень заклассили в метро. Он говорит, инвалид, такой инвалид, который приносит стыд прямо. На улице он говорит, и а потом идет дальше. Представляете себе, такой мучительные боли, и они попали на служение. И он сидел, я даже не знал. Но я знал, что Бог мне говорит, срочно.
Я не знал, что это на самом деле. Я не понимал, потому что откуда мне знать. Я просто знал, что Бог мне что-то такое показывает интересное там. И я знал, что это тяжело. Да. И Бог мне говорит срочно 3 раза. Он это говорит. Я думаю, что-то... Я говорю, хорошо, я забыл, как это самое называется. Как я знал, я передал. И он говорит, даже я еще не успел назвать эту проблему. Он начал чувствовать, что на этой 3-й яичнике там появилась какая-то теплота. Он говорит, я сижу, а там тепло, какая-то жара идет туда. Как будто свечку кто-то там. Я не понял. А потом я и говорю, я начал там говорить. Знаешь, откуда он знает, что здесь тепло? Откуда я знал? Оказывается, что дух туда, чтобы делать эту работу, когда движение было, Бог видел его боли и проблемы, Бог пошел туда уже. Но Бог просто мне это говорил, чтобы у него мог появиться вера и прения. И до конца служения, прямо там, это просто, как только что я это говорил, люди смеялись и так далее. Он говорит, что эта опухоль исчезла полностью. Представляете, человек просто кашляет, и пуф, опухоль появилась. И до конца служения он говорит, давайте, шеф, он прыгал. И говорит, и кашлял. А? Что? Да, я сам удивлен. Я даже не знал, что опухоль там. Я понял, что что-то такое. Вот, он говорит, что мне стыдно говорить об этом на сцене. Я говорю, все равно приди. Он говорит, жена будет говорить, вместе будете говорить. Это Дух Святой делает такое. Он прямо там, я даже не знал, где он находится в зале. Потому что у него еще стыдно. Он хотел забежать на сцену, рассказать. Но он армянин. Ему было стыдно. Но они пришли ко мне после служения, чтобы рассказать. Он не хотел быть верующим, он искал, гнался за женой. Теперь он говорит, что угодно я сделаю, все. Буквально вчера. Он говорит, не в человеческой мудрости и в слове, но в явлении Духа. Дух открывает, Дух оживотворяет. И сила Духа Святого подтверждает. Тебе это нужно. Если ты работаешь с наркоманами, сначала погружай себя в молитве. Погружай себя в слово. Ищи лицо Божие. И когда ты будешь выходить на группу, считай лекцию как нормально. Потом посмотришь, что Дух Святой будет творить в их сердце и в духе, когда они уйдут домой. Они захотят бежать прийти на следующее собрание. Какое бы у тебя ни было служение, даже почему у меня, особенно сейчас у меня еще ничего, уже русский язык улучшился. Но в начале, когда мы начали церковь, было хуже, я вам скажу. Точно. Но люди слышали, и они понимали наполовину не понимали, наполовину не понимали. Но все равно в следующий раз приходили. И потому что что-то притягивало их. Что-то хочется идти туда. Что-то, мы не понимаем, что это негры говорит, но давай, мне нравится там быть. Явление силы и духа. Явление духа. Это нужно в твоем служении. Явление духа. И поэтому ищи помазание Духа Святого. Плати любую цену. Не жалей себя, не жалей свою плоть. Когда я был молодым, я только что начал быть молодым служителем, я занимался спортом до того, как Бог, я начал проповедовать. И когда я начал проповедовать, я понял, вы помните, я вам сказал, что я начал поститься 3 дня перед проповедью. Я говорю, Боже мой, у меня была такая русская фигура. Такое мышление, бывает так. У молодых служителей бывают такие мирские. Я говорю, я был молодым, я был красивым, фигуром. Я был верующим, но я занимался спортом. Я, чтобы не гулял, как другие гуляют. Я имел хорошую фигуру на самом деле, когда я был студентом. Когда я начал заниматься, я говорю, я пущусь, потом я не узнаю. Что-то терял весь. Портит конструкцию, конфигурация.
Я говорю, будем мне жалко. Мне жалко. Слушай, если ты уже идти серьезно с Богом, пускай тебя будет жалко, но не жалей плоть. Я тебе точно скажу, не жалей плоть. Не жалей свою плоть, не жалей желудок, не жалей ничего. Пускай плоть делай, что он хочет, не реагируй. Делай всегда противоположно на то, что плоть хочет. Плоть хочет, чтобы ты кушал и был красивым. Делай наоборот, и ты увидишь плоть. Аминь. И я пущусь, когда надо. Я даже не смотрю на фигуру Божью. Я даже не смотрю на... Поэтому я перестал заниматься спортом, чтобы дьявол меня не продолжал крутил там. Я хочу служить Богу, годить Ему. Если я буду тонкий, вот такой, как спагетти, там говорит, что спагетти такой тик. Это пастор, который из Запорожья или откуда он, Воронежа, он говорит, что некоторые девушки такие худые, как спагетти. Откуда он такое сравнение интересное? Он что, итальянец? Даже если я буду тонкий, как спагетти, все равно я буду угодить Богу. Но то, что я обнаружил, то, что когда даже ты постишься много, все равно Бог восполняет, чтобы ты даже еще выглядел неплохо. Наоборот, лучше. Все равно Бог восполняет. Все равно Бог так содействует, что ты не жалеешь об этом. Допустим, ты постился 10 дней, а потом 2 дня покушать, ты уже выглядишь как человек, как нормальный. Короче, Павел, он не пришел в человеческой мудрости и в слове человеческое. Он пришел, надеясь на силу Духа Святого. Ищи силу Духа Святого. И была одна женщина, Эми Макферсон. Она была такая бурная, которую учили в библейской школе, знаю. Она была такая бурная женщина, такая театральная такая. Она делала такие вещи, что люди думали, что она женщина легкого поведения. Она была проповедницей и поменяла 3 мужа. Что поделаешь? Звезда такая была. И разводится и выходит замуж. Ну, по воле обстоятельств, конечно. Не то, что она гуляла. Но и она всегда одевалась так. Тогда люди не красились, она красилась, она делала такие. И люди, очень многие люди беспокоились. Или, то есть волновались и говорят, как это Бог использует ее? Как это Бог может использовать такую, вообще, даже мирские не делают, как она делает. И, вы знаете, они делали такие гадости против нее, и они даже поставили журналиста и детектива возле нее, чтобы следовать за ней. Куда бы она ни шла, чем бы ни занималась. Даже у нее дома поставили человека дома, она не знала. Ну, это самое. И когда однажды перед служением она начала молиться громко. И она так молилась, что этот человек смотрит за нее, наблюдает за нее. Что она делает это самое. И она так молила: о Боже, я прошу тебя, употреби меня. Я не хочу вести без тебя, Боже, без моего присутствия. Господь, иди передо мной. Я каюсь во все мои грехи, какое бы я ни был, я грешная, я недостойная. Но Боже, наполни меня твоей славой. Я прошу тебя, Господь, не моей силой. Я не полагаюсь на себя, Господь. Я недостойна быть употреблена тобой. Но только ты, Боже, только ты исполни, я полагаюсь на тебя. И она так молилась, сокрушалась так сильно. Они сказали, что она лежала на пол. Безобразную ситуацию, безобразное положение. Плачет. Боже, только помилуй этих людей, которые идут ко мне. Но исцеляй их, Господь. Наполни их, исполни их желания. Так молится за людей. Когда этот журналист это видел, он сам начал плакать. Когда она выходит на сцену, она выходит в косметика, в одежда, в такая яркая, сияющая, такая, как звезда, так мирская, вроде бы, да? Но у себя в комнате
она имеет такую личную связь с Богом, такое сокрушение, которое он, это журналист, он верующий тоже, никогда нигде не видел. Он пошел к ней туда, покаялся и стал одним из ее старейшин. И стал одним из самых верных служителей ей до ее конца ее жизни и стал на ее месте. Потому что человек знает, как искать лицо Божие, полагаться на Бога, на помазание, присутствие и наполнение Духа Святого. Эми Макферсон. Она была одна из самых сильных женщин, которые Бог использовал больше всех на этой земле. Она жила в 40-х годах, 20-30 годах. Умерла. Очень сильная женщина. У нее училась Кэтрин Кулман. И она такая же сильная. Нам необходимо искать лицо Божие таким образом. Нам необходимо сокрушаться перед Богом, искать Его лицо и просить у Него, чтобы Его сила, Его благодать сопровождала наше служение. Она так организовала свою церковь, что у нее была това, как это называется, башня, молитвенная башня. 24 часов в сутки люди молились там. Она так организовала свою церковь, что все люди приходили туда. Каждый день, каждую минуту, каждую секунду, сутки люди приходили, уходили, молились там. До конца ее жизни. И помазание Духа Святого всегда шла через нее. Люди приходили, больные, коляска, лежащие на стадионе, просто весь пол, футбольный пол, люди просто лежат. И она молится, начинает молиться за них, люди начинают вставать. Помазание Духа Святого нам это так необходимо. Нам это так необходимо. Давайте посмотрим 10-13 стихи. Это же главы, 2 главы 1 Коринфянам. Десятый, 13 стихи. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проникает и глубины Божьей. Это еще одна причина, почему мы с вами должны быть в близком отношении с Духом Святым. Когда вы будете общаться с Духом Святым, искать Его лицо и помазание, только Дух Святой проникает и проникает до глубины Божьей. Только Дух Святой знает, что в сердце Бога. И Дух Святой тебе это будет передавать и открывать. Вы не поняли? Потому что написано, ибо, 11 стих, кто из людей знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем, так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира этого, а Духа от Бога, дабы знать даровано нам от Бога. Что и возвещаем не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. То есть Дух Святой, Дух человека знает лучше о человеке, чем кто-нибудь. И Дух Божий знает больше о Боге, чем что-нибудь или кто-нибудь. И когда ты будешь общаться с Духом Божьим, Дух Божий будет тебе открывать больше о Боге. И будет брать от Бога, информацию от Бога, и будет тебе давать. И ты сможешь давать это людям. Это помазание, это явление силы, это явление Духа. А потом последствия этого будет и явление силы. Мы нуждаемся в помазании Духа Святого, потому что Исайя, 10 глава, 27 стих, говорит нам. Исайя 10, 27. Исайя 10, 27. И будет тот день, снимется ремень твоих, бремя его, и ярмо его с шеи твоей, и распадается ярмо от тука. Тук это как помазание. И распадается ярмо только от помазания. Только помазание
разрушает иго. Только помазание разрушает ярмо. Помазание Духа Святого разрушает ярмо и снимает бремя. Когда ты будешь проповедовать, люди будут слушать тебя. Или просто общаться с людьми. Улыбаться с кем-то. Просто трогаться. Прикнуться к кому-то. Это будет с помазанием Духа Святого. И помазание, которое на твою жизнь, будет снимать от них бремя. И будет разрушать ярмо. Слушай, мы нуждаемся в Духе Святом. Даже если, иногда, не надо даже, чтобы Дух Святой тебе говорил, что-то конкретное, допустим, как некоторые говорят. Иногда ты будешь просто делать естественные вещи. Ты думаешь сам, что ты ничего не делаешь. Я просто делаю естественные вещи. И это будет то, что именно кому-то нужно. Допустим, может быть, ты просто ходишь, кого-то прикоснулся к кому-то. И это прикосновение для этого человека может быть то исцеление и освобождение он получает тут же. Ты даже не знаешь, что произошло. Пошел дальше. Потому что ты был водимым Духом Святым. Иногда я просто иду, и может быть просто с кем-то улыбался, привет, аллилуйя. Или я спешу. Здравствуйте. Все будет хорошо, сестра. Все будет хорошо. Вы увидите. А потом приходит тот же самый человек и говорит, что я хотел совершить самоубийство. Я думаю, что уже все. И вы пришли и сказали, все хорошо. Откуда вы знаете, что я думал? Что вы думали? Я не знал, что вы думали. Да, вы же мне сказали, что все будет хорошо. А я даже не знал, что я сказал, что будет хорошо. Я даже не знал, что я это говорил. Когда ты водимым Духом Святым, ты просто делай некоторые вещи, которые ты думаешь, я просто так делаю. Почему я так делаю? Ты даже не знаешь. Ты даже не задумываешься, что это сделал. Кому-то это надо было. Я пришел сюда, я видел газету. Я не знаю, что мне. Я говорю, какая-то газета. Я даже не, я проповедовал. Вот, пока я проповедую, я почему-то подошел сюда. Взял газету. Видел эту сторону. Я говорю, я просто перевернул в другую сторону. И там было написано, все будет хорошо. Я показал им. Я просто пошел дальше. Может быть, это что-то о чем-то говорили кому-то. Я даже не знал. Я проповедую. Или просто, ты просто живешь нормально. Но когда ты исполненный Духом Святым, водимым Духом Святым, ты делаешь некоторые вещи, которые именно отвечают на нужды людей. Которые разрушают проблемы людей. Ты говоришь с людьми, если честно, когда я не проповедую, я меньше говорю. Я не люблю говорить. Я лучше буду слушать. И поэтому люди очень меня учат много, когда я не на кафедре. Когда я всегда с людьми общаюсь, они больше мне учат, чем я слушаю, конечно. И когда иногда мне нужно будет ответить или что-то говорить, я просто думаю, я нормально отвечаю. Иногда некоторые эти слова будут именно то, что Дух Святой хотел этому человеку сказать. Ты думаешь, что ты просто сказал нормальные вещи. И очень часто, когда люди приходят ко мне на консультацию, я слушаю их, и я чувствую себя, Боже, я же не знал, что делать. Я даже не знал, что сказать им. И я потихонечку говорю, Дух Святой, пожалуйста, говори что-нибудь через меня. Пожалуйста, ну сделай что-нибудь, пожалуйста. Ну проговори, ответь, пожалуйста, на это. И я жду сам. А он рассказывает, ждет от меня ответ, а я тоже жду. Он не знает, что я жду, конечно, но я сам знал, что я жду. А потом, может быть, что-то идет, я начинаю говорить, иду, начинаю наполнять сердце и уста. Но просто быть водимым Духом Святым и быть переполненным Духом Святым, это привилегия верующего. Благодаря этому ты можешь пережить много чего. Очень часто ты думаешь, что ты водимым Духом Святым, и ты получаешь противоположный результат того, что ты имеешь. Ты говоришь, почему это так? Допустим, однажды кто-то пришел ко мне и говорит, я помогу тебе поставить визу. Я дал ему мой паспорт, и мой паспорт потерялся. Я духовный человек. И искушение идет сразу. Почему Бог мне не сказал? Как Бог может это допустить? Ну, я пастор. Почему я не знал, что это то, что будет? Но я перестал задавать такие вопросы. Я не ропщу на Бога. И люди мне говорят, зачем вы это делаете?
Nego все ключему. Бог, Он в контроле. Когда ты водимый Духом Святым, ты спокоен все время. Ты знаешь, что Бог в контроле. Знаете, когда потерялся паспорт, куда тогда ставить визу? Выдворять из страны единственный выход. И ты думаешь, что уже все, ну тупик. Но когда ты в Боге, когда ты знаешь Духа Святого, ты знаешь, что Его сила не ограничена, ты продолжаешь молиться и знать, что Бог в контроле. Новый паспорт, если надо, Он сделает. Ты думаешь, что, ну, было бы, я почему, лучше было бы, чтобы ничего не было, ну, почему хуже? Бог в контроле. Если ты видимый Духом Святым, тебя грозят, пишут, говорят, и люди ждут твою реакцию. Ты говоришь, Бог, я не понимаю, почему это так. Менеджеры такие. Мы вообще не такие. Почему так? Хорошо. Бог в контроле. Потому что ты понимаешь, что в этом всем деле это не мое сражение, это не твое сражение, это не твоя битва. Если бы не Он, вообще-то было бы хуже. Если бы не Он, вообще-то, они бы уже давно уничтожили нас. Поэтому даже если Он это допустил, Он знает, почему Он это допустил. Бог в контроле. Давай я буду доверяться Ему все это. Доверяйся Ему. Когда человек исполнен Духом Святым, он меньше переживает. Когда человек исполнен Духом Святым, он меньше беспокоится. Когда человек знает Духа Святого и знает, как полагаться на Него, даже если ему тяжело, может быть, он огорчился, но он лучше помолчит, чем роптать. Бог в контроле. Многие ситуации, которые мы пережили в последнее время, последние 2-3 месяца, обычно я такой человек, что я не чувствую то, что дьявол делает. Я больше всего, всю мою жизнь с Богом, как я начал служение, у меня были очень много испытаний и атаки. Были угрозы, были разные, были аварии, но в этом году, в прошлом году, все лето, все в прошлом году, лето и до последнего времени, до конца года, были не настолько физические, я не могу сказать, что были какие-то атаки физические, но были слишком сильные духовные атаки на нас. И на меня лично, как пастор. И иногда я сам задаю себе вопрос. Ну что дальше? Или иногда люди задают себе, как ты можешь жить в этом все? Как ты можешь проходить через это все? Ну как ты выживаешь? Ну как ты? И я сам удивляю. Интересно, действительно, как я живу. И что-то произошло сегодня, вчера и сегодня. Я почувствовал, что я вышел духовно. Вроде бы я выходил из тумана. Мой дух был окружен. Оказывается, это сегодня Бог мне объяснил. Я говорю, что это такое? Я ездил в машине. И Бог мне говорит, что мой дух был в духовном мире. Я был окружен туманом, темной силой, которые просто хотят уничтожить нас и вообще остановить христианство на Украине. И я знал, что я уже вышел. 2 дня я просто прорвался. И особенно это началось с рождения нашего сына. И даже тогда я нормально чувствовал себя физически, да? Нормально ходил, нормально проповедовал. Все хорошо физически. Но вчера, сегодня я видел, что в духовном мире дьявол просто, этими атаками, искушениями, они насколько были действительно мощными в духовном мире, что они просто погружали нас.
Но слава Богу, благодаря силе Духа Святого. Если бы мы были простыми верующими, мы бы уже были подавлены. Я был уже просто... Это как шахт. Вы знаете, что такое шахт? Когда шахт рушится, да? Чтобы добираться до останки, это очень тяжело. То же самое в духовном мире было в последнее время. Как будто мы в шахте были. Под это. И я видел, что мы вышли. И я думал, как? Интересно. Но я вижу разницу. Какой-то прорыв пойдет, будет тяжело объяснить. Какой-то уровень помазания и уровень силы сейчас последний в церкви. Будет тяжело постичь. Я жду этого. И я очень надеюсь на это. Что, потому что сейчас я чувствую, особенно сегодня утром, я чувствовал какой-то прорыв в духовном мире, который я не чувствовал с начала этого прошлого года. Я не чувствовал. Вы не представляете себе, сколько времени и труда мы использовали с Богом в духовном мире, сколько сражений было в духовном мире, сколько времени я проводил с Богом, чтобы это все прорвать и одолеть. Вы не представляете себе, какие силы стоят против нас. Если бы вы знали, люди сами, которые в правительстве слушают, об этом человеке, извините, я не... только я сейчас. Люди, которые сами в власти. И все равно дьявол не мог прикоснуться и преодолевать. Это интересно. Все равно не могли преодолеть. Но сейчас я чувствую, что мы вышли как раз на уровень, который уже не достигаемый. Я знаю, что сейчас уже не будет угрозы. Будет угрозы, как такового, но реально это будет как рыкающий лев. Без зубов сейчас. Это то, что я думаю. И я чувствую, что какой-то прорыв пойдет, который будет тяжело объяснить. Серьезно. Но как ты можешь пережить такую ситуацию, если ты попадешь в такую ситуацию, и ты будешь старший пастор? Через силы Духа Святого. Через помазание Духа Святого. Помазание разбивает иго. Без помазания Духа Святого, без силы Духа Святого, тебе просто найдут утром, что он спал, спал вчера, мы его не нашли сегодня. Мы его нашли сегодня мертвый. Потому что это не просто физические силы, это духовные силы. Поэтому найди свое место с Богом. Найди свою позицию Духом Святым. Это то, что тебя проведет через любые испытания и искушения. И не сдай свою позицию. Используй всякие возможности, чтобы всякие атаки, всякие проблемы на твою жизнь исключили возможностью тебе приблизиться больше к Богу. Больше возможностей молиться больше. Больше возможностей стать больше с Богом. И пастыря, некоторые на Украине здесь, в Киеве здесь, они говорят, только с тобой это могло быть. То, что творилось в вашей церкви, только с вами это могло быть твориться. Никто больше из пастырей, мы не знаем никого больше, кто мог бы видеть. За то, что говорят служители. Мы не знаем никакую церковь, которую мы видели, то, что вы видели. Аминь. Это не мы видели на самом деле. Но благодаря силе Духа Святого. Но вроде бы это еще даже не закончилось. Мы еще в этом процессе, да. То есть мы вроде бы еще нету видимой победы. То есть еще все по-прежнему, да. Но в духе я чувствую, что прорыв какой-то должен быть. И уже пошел. Мы продолжаем молиться. Все домашние группы молятся 24 часа. Мы молимся каждый день. И так далее. Я не знаю, как они молятся или не молятся, но я надеюсь, что мы молимся. Но я знаю, что это все благодаря силе Духа Святого. Аминь. И этой силой мы преодолеваем. Силой Духа Святого мы преодолеваем. Поэтому ты как служитель,
Человек, а Бог будет использовать без Духа Святого, ты далеко не пойдешь. Дьявол тебе кусочки разорвет. Он тебя уничтожит очень быстрее, чем ты думал. Быстрее, чем ты думал. Я помню, в начале века очень много миссионеров ездили в Африку, чтобы там евангелизировать. И многие из них были без силы Духа Святого, просто религиозные, ревностные люди. И потом их присылали сюда в Европу по одному, что они умерли от малярии и так далее. Но это не малярия убивала их. Это колдуны, шаманы и так далее. Это духовные барвы не выдержали. Тебе надо знать силу Духа Святого. И тебе надо жить этим, укрепляться там и укорениться там. Давайте станем. О, Господь, как мы нуждаемся. Как мы нуждаемся в Тебе. Как мы нуждаемся в Тебе, Господь. Как мы нуждаемся в Тебе, Господь. Как мы нуждаемся в Тебе, Господь. О, Господь, как мы нуждаемся в силе Духа Святого. Как мы нуждаемся в помазании Духа Святого, Боже. Мы просим Тебя, Господь. Мы зависим от Тебя. Мы ждем Тебя, Господь. Исполни нас, Господь. Наполни нас, Господь, силой Духа Святого. Господь, укорени нас в Твоем Духе. Укорени нас, Господь, Твоей власти. О, Господь, мы нуждаемся в Тебе, Господь. Ишаларабахасикете ялабокос.